Здравствуйте всем. Проверка связи. Проверка связи. Начинаем цикл гаданий, как рождественских, так и последующих, где я буду выкладывать несколько вариантов. И вы выбираете нужную вам циферку. И далее, соответственно, мы будем с вами гадать. Это мои друзья, мои подружки. И сегодня, наверное, мы попросим совет у ангелов. Воспользуемся ангелами. Так, это мы потом. Давайте. Далее возьмем руны и, наверное, так, эти все идут сюда. Так. И, соответственно, наверное, возьмем так, лиловые вишневые сумерки на потом оставим. Ну и возьмем вот так. Будем просить ангелов дать нам совет, либо ответ на ту, либо другую ситуацию. Так. Что нам скажут ангелы, подготовим. Вот такая вот красивая колода. Далее мы воспользуемся рунами. Они нам дадут ответ. Пояснение будем брать, если что. К примеру, если будет что-то неясно, что надо предпринять, что от нас следует, что от нас ожидается, чтобы достичь желаемого. И, соответственно, воспользовался «Золотые мечты Ленорман», мадам Ленорман. Вот так вот. Таким образом будет происходить процесс. Я сейчас настроюсь. Так, это сюда мы вас возьмем. Очень красивые карты. Я вам потом покажу их всех. И таким образом мы будем настраиваться. Гадание 1, гадание 2 и гадание 3. Сейчас вы должны полностью представить, выбрать себе циферку, какая вам нужна. Вот так вот поверну в вашу сторону. Видео идет наоборот, таким образом, как будто бы вы сидите напротив меня. Вот таким вот образом. Вы выбираете нужную вам циферку. Циферка 1, циферка 2 и циферка 3. Пока я мешаю и настраиваюсь на поток Вселенной. Рождественское гадание. Гадать мы будем на будущее, что стучит, что гремит, что на пороге стоит, что дверь откроет, что на порог ступает. В конце мы спросим совет у ангелов. В случае что-то будет непонятно, мы обратимся к рунам. К примеру, если нужно будет какое-то действие сделать или что-то предпринять, мы спросим совет у рун. Сегодня попробуем такое гадание. Вы пока настраиваетесь на нужную вам циферку. Выбираете свою циферку.
И выбираете, соответственно, полностью настраивайтесь, как будто бы вы здесь сейчас находитесь вместе со мной. Сидите напротив меня под шум огня, треск камина. Можно будет, кстати, еще и свечку зажечь. Да. Такой мистичность. Не обязательно, но в принципе, почему бы и нельзя. Это такая мистика пусть будет у нас с вами. Вот сюда я его поставлю. И вы выбираете циферку, думаете о том, задавайте вопрос, что меня ждет. И выберите любой период, какой вам будет удобен. Что меня ждет сейчас, что меня ждет в следующем месяце. Может быть, вы хотите узнать, что ждет вас весной. Это гадание актуально абсолютно любому. Вы можете в любое время открыть и посмотреть гадание, выбрав циферку. И самое уникальное в таких онлайн-гаданиях то, что не имеет значения, смотрели вы его один раз, это видео, или два. Каждый раз, когда вас будет как бы интересовать какой-либо вопрос или будущее, вы постоянно будете находить что-то новое для себя. В этом и есть уникальность онлайн-гадания. В следующем, к примеру, мы будем выкладывать гадания, его чувства по отношению ко мне, что у него в жизни, к примеру, да, или что какой-то определенный вопрос. Вы можете писать вопросы, на какую тему вы хотели бы, чтобы я выложила онлайн-гадание. Также по методу 1, 2, 3, может быть, даже 4, посмотрим, насколько хватит сегодня сил. Выбрала пока 3 позиции. Выбирайте. Ну и мы начнем. Позиция номер 1. Позиция номер 1. Что же вас ждет в будущем? Давайте возьмем сначала это будет карта сигнификатор вашего будущего. И следом будем выкладывать по 3 карты по следующим позициям. Это сигнификатор будущего. Давайте откроем и посмотрим ваш сигнификатор будущего. Сигнификатор будущего. Вышла руна Наутис. Для тех, кто выбрал позицию номер 1. Руна Наутис говорит о том, что все время идет, все течет, все в ваших руках. Что тот, кто выбрал позицию номер 1, должен понять, что именно вы хотите получить от полученной цели. То есть Наутис говорит о том, что вы сейчас в ожидании чего-то. Может быть, вы в ожидании какого-то проекта, или же вы вообще... Наутис — это такая руна, которая вас меняет. То есть как вы... Это что-то вот такая вот пауза рекламная. Да? Как вот вы смотрите сериал. Сериал — это ваша жизнь. Вот Наутис говорит о том, что
Время течет, время уходит, и вот как бы, да, руны Наутис вот на данный момент говорит о том, что на тот период, который вы загадали, выходит ответ, что ответ богов Пантеона Одина: оставьте, пусть все идет своим чередом, не торопите события. Простите, я чуть-чуть отвлеклась, просто звонки идут, поэтому слегка отвлеклась. Оставьте, пусть течет все своим чередом. Что бы вы ни задумали, на какой период, всему придет свое время. Так, Наутис, вот так вот единичку поставим. А теперь возьмем. Что стучит? Это вопрос, который отвечает на вопрос, что же скоро придет, в скором времени, что придет в вашу жизнь. В скором времени придет в вашу жизнь. Что стучит? Все не знаю, пытаюсь и ту колоду хочу, и эту попробовать. Столько всего хочется вам показать, рассказать. Ну, наверное, возьму вот «Золотые мечты» Ленорман. И первая позиция. Что стучит? И стучит в вашу жизнь новая любовь. Либо же, если вы в браке, взаимопонимание с вашим супругом, преграды, которые были, вот непонятная стена общения между вами и вашей половинкой, она скоро уйдет, и вы начнете создавать что-то новое, новую жизнь, новые отношения. Если вы не замужем, то вашу жизнь, ваше одиночество, то есть то, что вы отсекали себя от внешнего мира, оно скоро уйдет. И опять-таки в вашу жизнь придет человечек, который все-таки внушит вам надежду на то, что вы созданы создать семью, и на тот период, который вы загадали себе, вас ждет что-то светлое, ясное. Это создание семьи, это создание новых отношений, если вы в браке. То есть все ссоры, преграды, все уйдут. Любовь зацветет в новых красках, отношения пойдут в гору, будет гармония, царить любовь. Что гремит? Что очень так явно даст о себе знать, да? Явно о себе даст знать какое-то известие, и, можно так сказать, к вам скоро придут известия касательно бизнеса. Возможно, это будет работа, связанная с домом, да, то есть вы будете работать из дома. Может быть, это известие придет и из дома, и, соответственно, все это будет касаться каких-то больших денег. И если вы ожидаете, загадали на какой-то период какую-то сумму, да, вы ее получите. Причем придет известие, либо вам родители дадут эту денежку, на которую вы рассчитываете, либо при помощи домашнего бизнеса, то есть через интернет вы можете что-то заработать. Очень хорошие, большие денежки. Гремит вашу судьбу ближайшее, на загаданное вами время, гремит огромные деньги. Что на пороге стоит, это то, что вот-вот может случиться буквально сегодня, может быть, через час. Это вот то, что вы прям вот ожидаете, да. Ну, на данный момент то, что на пороге у вас стоит. На пороге это то, что на данный момент как бы вы проживаете. Вы не можете найти ключик, вы в собственных каких-то смятениях, вы думаете, что бы такое сделать, с чего бы начать, как трансформироваться, чтобы как-то улучшить. Вы пытаетесь найти ключ и ответ
пытаетесь, вот эта карта смерть, не надо пугаться, смерть это трансформация, то есть это если вы сейчас сидите дома, да, и бездействуете, а вам что-то хочется, вот вы в своих смятениях, в своих раздумьях, вы постоянно о чем-то думаете, и вас это очень сильно беспокоит. На данный момент то, что у вас сейчас стоит на пороге, это ваши сомнения и поиск ключа, как выйти из этого положения, в котором я на данный момент нахожусь. Это то, что вот вы часто задаете себе, и вы сейчас в поисках. Выход вы найдете ответ в знаниях, причем ответ придет к вам очень ненавязчиво, вы будете общаться либо с подружками, либо с кем-то еще, либо со знакомыми просто. Причем это, скорее всего, такие хорошие, близкие знакомые, потому что выходит карта дома. Это вот общение, может быть, общение с родителями, либо с сестрами, с братьями, кто-то из очень близких. Будет такое ненавязчивое общение, и между слов вы найдете тот самый ключ и ответ, который вы не можете сейчас найти. Вы сейчас ищете, вы сейчас что-то ожидаете. Придет ответ, не переживайте, а он придет сам собой. Вы сами удивитесь тому, как вы найдете очень легко и просто решение всему тому, что вас сейчас так сильно гложет и что так сильно вас, можно так сказать, огорчает и печалит. Так, это то, что вы найдете, и что на порог вступает. На порог это то, что последует за нахождением ваших ключей. То есть если первая позиция 2 это далекое будущее, что стучит, это далекое будущее, да, у нас тут любовь стучит, более такое приближенное, что гремит, гремят, вот прямо о себе дадут знать деньги огромные, то, что вот к вам придут известия о хороших деньгах. А на пороге это то, что вы сейчас переживаете какую-то трансформацию, вы думаете, как бы и что бы тут сделать. Далее дверь вам откроется, то есть каким образом выйти из вот этой трансформации, то есть из вот этого тупиковой ситуации. Среди общения такого ненавязчивого просто будет общение какое-то, вы будете разговаривать, и вы найдете. Соответственно, на порог ступит то, что, или по-другому, да, как по цыганскому гаданию, чем сердце успокоится, сердце ваше успокоится тем, что через друга придет какой-то выбор, все ваши сомнения, тучи, которые вас омрачали, они уйдут, видите, и вы знаете, что тучи это всегда временное, стоит подуть хорошему ветру, и туч как и не бывало. Вот здесь тучи говорят вам о том, что все то, что ваши сомнения, неуверенность, все идет, вы на правильном пути, прилетят птички, которые сообщат о том, что все ушло, все хорошо, все замечательно. Все невзгоды ваши уйдут, поможет вам в этом очень хороший близкий друг. Друг может быть подруга, друг может быть это ваш супруг, который, кстати, увидев в вас что-то новенькое, почему у вас и как бы, да, любовь, она вот по новой воскрешает. Те, кто не замужем, возможно, через друга вы найдете свою вторую половину. Те, кто замужем, вы через вашу дружбу, через дружеское отношение и понимание друг к другу, вы выйдете на новый уровень. Тут же, опять-таки, перед вами встанет выбор. Выбор в плане, в какую сторону пойти, да, то есть в какие-то сомнения вас еще будут гложить, и вот тут мы можем просить совета, да, насчет сомнения, в какую из дверей вам надо пойти, причем и та дверь солнечная, и та дверь лунная, либо же вам уйти в успех, либо же опять уйти в себя. Будут какие-то сомнения, вы будете все еще ковыряться в себе, все еще будете думать, что я не уверена, и вот тут я хочу прям попросить совет у ангелов, что же делать вот с этой картой сомнения, которая очень сильно будет вас гложить. И ангелы нам говорят, прежде чем сделать какое-либо решение, вы должны очень хорошо и тщательно все взвешать. То есть не надо наобум бежать. Встанет какой-то вопрос, и вам надо будет решать, вы должны будете что-то предпринять. И ангелы вам говорят, подумайте еще раз. То есть вы захотите рвануться прямо в бой, да, втиснуться вот
будет два выбора, вы прям побежите. Но в этот момент вы должны вспомнить карту ангелов, которые ваш ангел, он вам и говорит: остановись, подожди, еще раз подумай. И только после этого прими решение. Чтобы принять решение, еще раз подумать, опять-таки есть такой метод. Берем ручку, бумагу, пишем плюсик сверху, пишем минус рядом, два столбика и пишите в выборе. Если я выберу вот это, первое, что я получу, что я потеряю, что я приобрету. И прямо по этим композициям вы должны расписать. Вот так вот, плюсик сюда, сюда минус. И вы должны как бы, да, плюсы вот этого просмотреть, да, плюсы, что вы здесь вы получите, что потеряете, что приобретете. И сюда вы тоже, что получу, что потеряю, что приобрету. И вот так вот вы разделяете бумажку на два. И вот таким образом вы можете сами же еще раз себя проконтролировать. Не делайте поспешных выводов. Вот сюда плюсик, сюда минус. Вы не должны делать поспешных выводов. А если вы еще раз подумаете, то сейчас, минуточку. Если вы еще раз подумаете, так, это карта Совет Ангелов. И после того, как вы примете решение, вот, это карта, которая заключит ваш расклад после того, как вы все тщательно подумаете, передумаете, все порешаете, да, да, нет, нет, туда пойти, сюда пойти, вы, карта вас самих вышла, это сигнификатор вас самой, говорит о том, что какой бы выбор вы ни сделали, вы совсем справитесь, поэтому не надо печалиться, у вас все получится, что бы вы ни загадали, сбудется, самое главное, верьте в себя. Вот эта карта, которая завершает гадание для тех, кто выбрал позицию номер 1. Что бы вы ни приняли, что бы вы ни решили, самое главное, всегда верьте в себя. Какое бы решение бы вы ни захотели, в какую бы сторону вас бы не понесло, просто решите для себя, что вы хотите. И если вы этого хотите, то смело можете идти, направляясь туда, куда вас тянет ваша же душа. Не надо ни в чем сомневаться. И попросила, это еще одни карты, решила после вашего сигнификатора вот сюда добавить вопрос, который вы изначально задали, думая о периоде. Ответ вы получаете. Вероятно, в вашей жизни скоро произойдет радостное событие. Так станьте же хозяином своей судьбы. Обезопасьте себя от несчастных случайностей. Золотой оберег вам поможет. Золотой оберег — это вот я вот так вот ставлю. Вот есть такая карта «Золотой оберег». Я сейчас его прочитаю и сделаем его вот таким образом. Вас и в ваших картах все негативное, что вас так тяготит, я буду ложить поверх этого оберега. Сомнения пусть уйдут, пусть уйдет депрессия, денежка пусть придет, и пусть уйдут препятствия между вами. Я вот так вот ставлю. Это вот совет ваших карт. И на золотом обереге мы вот таким вот образом ставим карты и зачитываем поверх. Все плохое — это ваше сомнение, это ваша депрессия, задумчивость, это то, что вы сейчас в каком-то ступоре, вы в каком-то трансе, не знаете, куда себя подать, вы просто тупо чувствуете, что вы лежите как вот в закрытой коробке, вы в какой-то темной пещере, не знаете, ни света не видите, ничего. То, что вот мы сюда же положим карту развилки, это чтобы вы
нашли, чтобы вот золотой оберег помог вам принять правильное решение, и все ваши сомнения, чтобы тоже все ушли, кладем сверху, и вместе со мной я вот так вот переверну, читаете. Прям вот вслух, или там, если вы где-то в общественном месте находитесь, про себя. Стоит столб вседержателю. Одной рукой за столб держусь, другой рукой крестом крещусь. И как молния столб не переломить, так и меня врагам не испортить, не погубить. От всякого железа закрываюсь, от врага отмахиваюсь, от столба не отцепляюсь. Во имя Отца и Сына и Святого Духа. Аминь. Даже если вы другого вероисповедания, вы не должны сильно прям критично, да, цепляться к таким словам, как аминь, во имя Отца и Сына и Святого Духа. Если вы мусульманин и не хотите произносить именно так, то в принципе вы можете здесь добавить, да, на мусульманском ля иляху илля Аллах Мухаммед Расулиллах. Вот это во имя Отца и Сына и Святого Духа можно сказать и на мусульманском, то есть во имя Отца и Сына и Святого Духа дословно. Если переводить, так и будет ля иляху илля Аллах Мухаммед Расулиллах. Вот это вы должны прочитать. А концовку вы можете переделать по-своему. Прям берем и читаем. И таким образом все негативное, что выпало, оно уйдет. И прекрасное будущее вас ожидает. Плюсы гадания на картах у меня состоят в том, что мы заглядываем наперед, и мы знаем заранее те проблемы, с которыми мы можем столкнуться. И имея такие волшебные артефакты, как карты, как золотой оберег, как знания. То есть если мы знаем, что нас ждет, соответственно, и в наших руках наше будущее мы можем сами поменять. На данный момент мы просто отреклись от всего негативного, что так вас будет тяготить. Так, это позиция номер 1 для тех, кто выбрал позицию номер 2. Тех, кто выбрал позицию номер 2. В онлайне, конечно, я это первый раз делаю, но так, да, когда я гадаю, и когда у меня напротив сидит человек, приблизительно процедура таким образом идет. Если я вижу необходимость, ой, вот прямо выпала сама эта карта у меня из рук, и выпала вот. Значит, это позиция номер 2. Видать, загадали люди, которые очень целеустремленные, у которых прям вот есть цель, куда идти, прям вопросы касательно этого, прям она выскочила у меня из рук. И вот выпала карта Тевас. Это карта, когда есть цель, когда вы точно знаете, что вы хотите от жизни. Очевидно, у вас есть какая-то цель, и вот вы прям о ней и гложете. Вообще, когда я гадаю, напротив меня, если сидит человек, таким же образом, да, в онлайне я разговариваю с человеком, я разговариваю, точнее, с картами, смотрю на человека, и если есть надобность, я достаю много разных карт. Я не работаю с одной колодой, я работаю со всеми. И вот если идет поток информации, что необходимо, вот как сейчас, да, я экспромтом вообще не хотела, но достала предсказательные карты Натальи Степановой. У Степановой очень хорошие такие карты, которые действительно всю негативность убирают. Не знаю, вот так захотелось, такой пошел поток информации, что надо все негативное, что будет выходить, чтобы мы преобразовали в позитив с помощью золотого оберега. У меня сейчас вот на данный момент это половина карт, которые я выставила. Ну и давайте вернемся к позиции номер 2. Она прямо выскочила, упала на пол, прям сама вперед, стрелка вверх. Как вы видите, я так поверну вам карты, и вы увидите те, кто загадал позицию номер 2. У вас есть какая-то цель, вы загадали на определенный период, и вас прям вот вы хотите, чтобы это сбылось, и карта говорит о том, что чтобы вы при начале гадания, выбирая циферку 2, не загадали бы, не задумали бы, все это у вас сбудется. Будь это личные отношения, будь это замужество, будь это хочу забеременеть, или будь это хочу заработать, все у вас получится. Поэтому сигнификатор
позиции номер 2 у нас выходит Тевас. Тевас. И, соответственно, давайте начнем. Что стучит? Это такое будущее, можно так сказать, более далекое будущее. У меня очень много вариантов раскладов. В последующем я буду делать расклады на неделю, потом расклады на месяц, расклады на определенную ситуацию. Вы, если будете в комментариях подписывать, что именно вы хотите, следующий расклад, таким образом вы будете мне помогать, да, понять, что же именно вы ожидаете и что вы хотите. Ну, позиция номер 2. Что стучит? Так, стучит, будет какой-то раздор у вас. Причем это будет в семье, и раздор это будет связан с какой-то новостью. То ли вы смс какой-то прочитаете, то ли кто-то вам, то ли письмо получите, то ли весточку от кого-то вы узнаете. Мы здесь не переживайте, мы вот эти все негативные карты будем с вами, как и в первом раскладе, перекидывать на золотой век, избавляться от негатива, тем самым привлекая в жизнь только позитив. То есть мы гадаем, мы смотрим, что нас ждет, а ждет нас вот это, и вот это плохое мы будем потом преобразовывать. То есть вы будете знать, как поступить. Вы о чем-то узнаете, и очень сильно это отразится на отношениях в семье. Дерево – это семья, это что-то радужное, это вы, это ваш дом, это ваши дети, это могут быть ваши родные и близкие. Это не касается только вас и вашего мужа, если вы замужем. Если вы не замужем, это не касается только вашего парня. Дерево – это все. Это может быть отношения именно с родными, близкими и любимыми. Давайте так обозначать. Будет какая-то легкая склока, о которой вы узнаете, да, и это как сильно может отразиться на отношениях. Что гремит? Это то, что вот-вот к вам придет, а придут к вам признания. Вот. Значит, гремит в вашу жизнь. Опять-таки, вот в этой ситуации вам поможет справиться ваш друг. Друг, который очень начитан, друг, у которого есть определенные знания, чтобы на правах советчика вам дать нужный дельный совет. Поэтому, если такое случится, не надо сразу пылить и бежать, ругаться со своими родными и близкими. Вы должны обратиться непосредственно к человеку. Этот человек сам придет к вам, или вы придете к этому человеку, и этот человек, используя определенные знания, которыми он владеет, друг ваш, он вам поможет выкарабкаться из этой ситуации, ссоры или еще чего-то. Но это не критично, ничего страшного. На пороге стоит это то, что вы сейчас на данный момент проживаете. На данный момент у вас сомнения, о Господи, у вас очень много сомнений, очень много неуверенности, вы почему-то думаете, что вот это мой крест, значит, ничего у меня не получится, никуда нет. Нет. Это вот то, что сейчас, и это то, что уйдет. Вот эти три карты мы тоже перекинем на берег, и постепенно с помощью этого золотого берега мы будем с вами избавляться от негативности, от тех негативных карт, которые вот выходят к вам сейчас. Опять-таки напоминаю, мое гадание, я гадаю, раскрываю с 13 лет, и у меня гадание таким образом, я всегда хотела знать наперед, я открываю карту, я смотрю, что меня ждет, и когда это происходит в моей жизни, я уже знаю, как я поступлю. Вот то же самое я сейчас вам раскрываю, даже если это придет, вы уже будете знать, что сделать, если вы узнаете о каком-то склоке, либо инциденте связанное, да, там, либо между собой братья поругаются, или кто-то, или же вы что-то узнаете и начнете сами с ними ругаться, вы не должны сразу кидаться, останавливаемся, дышим глубоко и идем к близкому другу, который даст вам дельный совет, знания, причем вы можете это познать. Он вам скажет такие слова, которые вас очень сильно удивляют, и вы скажете, а правда-то есть, потому что это слова он скажет, как будто бы взяты из книги жизни. Это такие мудрые слова, которые вас
подвергнуть, осознать, как поступить вот в этой ситуации. Не надо сразу брать шашку и вперед за Родину. На данный момент вот у вас мыши, у вас крест, гора, ступор в делах, сомнения, вы боитесь о том, что у вас украдут или у вас украли, вы очень сильно переживаете, и вы думаете, что вот это мой крест, я прям не знаю, что мне с этим делать. Это на данный момент. И посмотрим, что же вам поможет выйти из этой ситуации. Из этой ситуации вам поможет выйти. Какие красивые карты. Вы найдете все-таки ключ, решение из данной сложившейся ситуации, вашего кризиса, депрессии или какой-то апатии. Придет какое-то соглашение. Если не замужем, то появится мужчина, который сделает вам предложение руки и сердца. Если вы замужем, то вам поможет из этой ситуации выйти ваша вторая половинка, потому что кольцо — это соглашение, письмо — это то, где вы расписывались, ЗАГС, да? То есть вы вместе с мужем, если вы поделитесь с ним своей идеей, он вас поддержит. Не бойтесь никаких страхов. Вас ожидает поддержка именно вашей второй половинки. Человека, который вас верит, который вам кажется, что он вас недооценит. На самом деле, если вы поделитесь, он даже поможет, он даже как-то вас мотивирует сделать то, на что вы, в принципе, решились. А вы уже решились. Просто вы еще как бы сомневаетесь, и вы не уверены. Ну и что на порог ступит? На порог ступит, вот, пожалуйста, ваш мужчинка в вашем доме, и звезды. Все ваши мечты сбываются. Ваш мужчинка у вас выходит. Видите, выходит ваш мужчинка, выходит ваш дом, и выходят все ваши мечты. Все у вас замечательно сбывается. Поэтому, вы знаете, даже иногда я, когда гадала себе, будучи там совсем молодой, или девочкам в школе, мы когда видели, например, я выходила, вот ты поругаешься там с тем-то, с тем-то, она, ой, я не хочу. Я говорю, ну это же хорошо, что ты уже знаешь, что ты поругаешь. То есть не пройдя вот эти все негативные вещи в своей жизни, да, вот как, давайте вот прям выделим, да, вот ваше нынешнее состояние и то, что вас ожидает, вот так вот, если поверху положить, вы увидите, что не пройдя все вот эти страхи и минусы, вы не испытаете счастья. Не будь на земле несчастья, мы бы не знали, что такое счастье по-другому. Да? Не знаю, что такое поток пошел. И вот это все вас ждет, и чтобы это укрепить, мы возьмем все вот эти ваши негативные карты, которые вас будут тяготить, заберем ссору отсюда, заберем, вот оставим вот мужчинку вашего, колечко. Это все не нужно. Негативную карту мы заберем. Соответственно, давайте сначала попросим совет у ангелов, да, как поступить в случае, если произойдет скандал, и что будет, и что лучше всего сделать в этот момент, да, вообще. Карты прям сами выпадают. Вот, забыла одну карту. И вот таким вот образом мы спросим ангелов. Вот сюда карту, да, что нам надо сделать, чтобы получить ожидаемое, потому что это была первая карта сигнификатор. И получаем вот такой вот ответ. Да, все, что бы вы не задумали, все, что вы не предпримете, все это сбудется. А сейчас вот эти карты, которые вышли, у вас негативно, мы сделаем такое маленькое волшебство, как ссора, преграды, крест, о котором вы думаете, мы ложим все это вот так вот под оберег, я ставлю, и вы вместе со мной начинаете зачитывать. Стоит столб Вседержателю. Одной рукой за столб держусь, другой рукой крестом крещусь. И как молнии столб не переломить, так и меня врагам не испортить, не погубить. От всякого железа закрываюсь, от врагов отмахиваюсь, от столба
раба не отцепляюсь. И вот здесь, если вы христианское вероисповедание, вы можете сказать во имя Отца и Сына и Святого Духа. Если же вы мусульманка, то вы можете сказать «Ля илляху илляллах, Мухаммед Расулиллах». Вообще неправильно указано, что карты это грех, и гадание это не хорошо. Вы поверите, что даже в мусульманском вероисповедании гадали люди, но тогда они гадали, получается, на камнях, они спрашивали советы у огня, у деревьев, у птиц. Гадание, оно существует как и религия очень давно просто. Эти знания, они закрывались, и их сделали таинственными только потому, что, ну, это скрытые тайные знания, которые не должны посягнуть простые, как в то время считалось, смертные люди. А так, на самом деле, каждый из нас живет своей маленькой гадалкой. Если правильно научиться слушать свою интуицию, мы все по-своему интеллектуальны. Вообще в эру Водолея выйдет очень огромное количество людей, которые познают свою прирожденную способность к мистическому направлению, к экзорцизму, к мистике. Кто-то тоже, возможно, возьмется за карты, кто-то вещи сны начнет видеть. Поэтому все это ожидает, потому что эра Водолея, она настолько скоротечная, все она начнет просто, как в фильме, помните, «Сумерки», да? Вот, точнее, «Сумерки». Почему-то мне все время хочется сказать «Сумерки». Как в фильме «Сумерки», когда выходит к индейцу пацанчик и говорит, да, этот главный герой Джека говорит, мол, а почему, если мы раньше в 21 становились, да, оборотнями, то вот сейчас он 13-летний. Тогда он ответил, потому что чувствуется большая угроза. Мы сейчас живем в таком интересном времени, что ощущается угроза со всех сторон. Это сильное, навязчивое вероисповедание, да, навязывают верить в ту либо иную. Особенно это я вижу, ощущается в мусульманстве. Очень сильно люди агрессивно настроены, поэтому вот эта вся агрессия, она и раскроет крылья, и прям вот увидела эту картинку, я хотела вам показать, она раскроет крылья многим людям. Появится много людей, которые будут видеть, слышать знаки от Вселенной, от судьбы. И что бы нами там сверху не правило, это все есть, и оно присуще, оно присутствует. Вот так вот поставлю, пока красивая такая карта. Раскрываем ладони, да, крылья, то есть все в ваших руках. Так, ну и давайте перейдем к третьей позиции. Люди, которые выбрали третью номерок. Вы выбирали номер 3, вы о чем-то подумали, у вас есть какие-то вопросы, вы хотите узнать ответы. Просто смотрите на свою циферку и думайте, а мы спросим сигнификатор ваших мыслей о Иса. Это лед и камень. Вы находитесь сейчас в очень интересном положении, в положении ступора. Но, кстати, хочу вам пояснить, что прежде чем сделать такой прыжок в будущее, человеку необходимо, даже спортсмену, да, прежде чем разбежаться и сделать, он набирает необходимое дыхание. Вот вы сейчас в такой позиции ожидания, то есть вы готовы что-то совершить, но вы сейчас набираете сил. И руны, а это боги пантеона, они говорят о том, что не торопитесь, берем силенки и движемся вперед, потому что вы сейчас готовитесь к чему-то такому очень замечательному, знаменательному, будет в вашей жизни играть маленькую роль. Так. И позиция номер 3. Что стучит, что гремит? Что стучит, что гремит? Стучат в ближайшем будущем, вы получите, ну, у вас будет власть
Это связано даже с... Ну, вот смотрите, да, как повторяют карты друг друга. Это какой-то... Если вы ожидаете какое-то решение в госучреждении, то оно будет решено в вашу пользу. Если вы ищете работу и вы хотите устроиться на какую-то работу, то вы устроитесь на эту работу, и там будет ваш покровитель, какой-то очень сильный мужчина, который работает в этом заведении, и вы найдете правильный подход, и опять-таки найдете ключ к решению, как добиться того, чего вы хотите. Если это судебный вопрос, то будет решен он в вашу пользу. Если поиски работы, то в вашу пользу. Если вы ищете себе партнера в бизнесе, то вы найдете этого партнера. Если вы хотите там наладить, я не знаю, отношения в личной жизни или найти себе мужчину, оно все будет. И все у вас в ваших руках. То есть все, что вы бы не загадали, все у вас сбывается. Это то, что у вас прям в будущем, что стучится к вам, и вы должны этому открыть дверь. Что гремит? Ой, вообще замечательные такие карты. Угу. А кроме вот этой. Гремит вашу жизнь известие касаемо какого-то соглашения. Или же вы хотите подписать какой-то договор. Вот я смотрю, чуть нет, третья позиция была больше связана нежели с личным, сколько с деловым, да. Очевидно, ну вот вы думали о чем-то таком, связанное с деньгами, с финансами, потому что вот здесь выходит, что вы хотите подписать какое-то соглашение, но вот у вас это соглашение почему-то оно не происходит. То есть будет какой-то разлад, и почему-то остановится процесс того желаемого, что вы хотите загадать. Посмотрим, из-за чего это связано и почему это не придет. Ну, конечно, почему-то на всех трех позициях так часто выходит эта карта. Потому что у вас не хватает мудрости, потому что вы сами себя сдерживаете, вы сами ставите себе преграды. Вот почему у вас и не получается. Что бы вы ни думали, что бы вы ни загадывали, что бы вы сейчас не хотели получить ответ, ответ таков: побольше мудрости, поменьше ставьте себе преграды на пути. Вообще нет никаких преград, это все надуманное, вымышленное вами, это все вот у вас в голове. На самом деле в жизни ничего такого нет. И все у вас замечательно. Солнце — это успех. Что бы вы ни загадали, вы получите успех в своих делах. Вот это прям шикарнейший такой расклад. Первые два, они какие-то тоже хорошие, но, соответственно, все они разные расклады. И можно раскладывать и 10 позиций. Просто на 10 у меня, наверное, сил не хватит. Вот. А так... В принципе, все это надумано. Ваше соглашение, оно может быть подписано, если вы прекратите думать, что это есть. Нету ничего, все замечательно. Вам побольше мудрости, меньше слушайте посторонних людей, меньше создавайте какие-то преграды в голове у себя. Если это касательно супружества, либо отношений между вами, парни, все это вы сами себе все придумали. Бросьте все, откиньте, все замечательно. У вас шикарные отношения, все у вас хорошо. Если вы запланировали поступить на работу, устроиться на работу, все получится. Побольше мудрости, меньше болтайте языком. Счастье любит тишину. Это я говорю как в личном, как в деловом, так и в финансовом. Счастье любит тишину. Это правило номер один. Никому никогда не рассказываем ни о чем своем сокровенном до тех пор, пока это что-то не произойдет и не случится в вашей жизни. И даже опосля не кричите, не бейте в грудь. Вот я хотела это, я получила, потому что глазливых людей много, к сожалению, с глаз. Просто человек посмотрел, надо же, как повезло, все, это сразу автоматически приклеилось к вам, и все пошло опять кувырком. Счастье любит тишину. Это вот прям для позиции номер 3, ну и вообще для всех, кто смотрит мои расклады. Ну и, соответственно, что на порог ступит? На пороге у вас мечты, у вас ваш мужчинка. Вам надо быть хитрее в отношениях с вашим мужчиной. И тогда вы взлетите на своем корабле счастья туда, куда захотите. Будьте мудрее.
будьте мудрее, будьте хитрее. Не болтайте всем подряд, особенно об отношениях с вашим мужчиной. Не надо бежать и жаловаться. Есть такая шикарная притча, где женщина пришла к мудрецу и говорит: я хочу развестись. И мудрец говорит: почему? Она говорит: ну потому что у меня муж, он меня не любит, он меня не ценит, и т.д. и т.п. Он говорит: хорошо, я вас завтра разведу. Он говорит: почему завтра? Ну потому что, говорит, ты должна мне спечь хлеб и принести мне его завтра. Спеки, принеси, и после этого я сделаю так, что вы разведетесь. Но, говорит, условие такое, что ты должна спечь хлеб из соли, воды, муки, сахара, дрожжей не из своего дома. Пойди и в каждом доме попроси, вот у соседок попроси по одному из ингредиентов, входящих в рецептуру хлеба. И, значит, женщина: зачем? Он говорит: так надо. Значит, женщина идет к первой соседке и говорит: привет, соседка, слушай, не одолжи соль? Она говорит: а что, у тебя соли нет? Да нет, говорит, вот к мудрецу пошла, к старейшинам, сказала: хочу развод. Он мне сказал спечь хлеб, но надо собрать именно от всех вокруг живущих женщин все составы, ингредиенты. И, значит, она говорит: а что ты хочешь здесь? Домой вот такой, он меня не ценит, домой поздно приходит. И тут соседка начала: ой, твой-то, ой, это еще куда не шла. Вот мой, он и пьет, он и бьет, он и ругается, он и матом кроет. Соседка выслушала, взяла соль, пошла к другой. То же самое повторила второй соседке, мол, вот так, муж у меня такой плохой, и вот мне нужна вода, чтобы испечь хлеб старейшинам, чтобы он меня развел. И соседка: так это ж разве он тебя не ценит? А вот мой, он в казино ходит, он и гуляет, он и то, он и все, и думаю, я его вообще сутками не вижу. Соседка выслушала и пошла к третьей. И так она прошлась по всем соседкам, говоря, что у нее муж плохой. В итоге она собрала все составы, ингредиенты, пошла, спекла хлеб, на утро пришла к старейшинам и вручила ему хлеб и сказала: спасибо большое, я не хочу разводиться. Оказывается, мой муж еще хороший муж. Поэтому, девочки, никогда не жалуйтесь, будьте хитрее по отношению к мужу. Не надо жаловаться на своего мужа и говорить, какой он плохой и нехороший. Потому что пройдитесь по соседкам, пожалуйтесь, и вы узнаете, что, оказывается, ваш муж еще и хороший муж. Вот так вот. Так, и так, раз. Это что гремит? Это у нас на пороге стоит, это у нас дверь открывает. Вам надо мудрости быть хитрее. И что у нас на порог вступает? Ну, на порог я поздравляю. И если вы будете следовать моим советам, если все пройдет замечательно, плюс мы сейчас используем золотой оберег, да, положим все негативные карты, воспользуемся таким маленьким волшебством, избавимся от негатива, чтобы это просто мимо вас прошло. То, что мы увидели, оно просто мимо уйдет, и этого не произойдет в вашей жизни. Вас ждут деньги, вас ждет любовь, и вы станете мудрее, вы получите мудрость. Замечательно. Ну, давайте сначала уберем негативные карты, которые нам мешают. Это мы избавимся от сомнений ваших. Любовь, денежку мы все оставляем. Мудрость, хитрость тоже сюда уберем, потому что сейчас у вас этого нет, и мы попросим золотой берег вам помочь дать эту информацию. Вот так вот оставим солнышко, оставим любовь, денежка. Где ваш мужчинка. И вот такой вот силы рода. Так, спросим, что делать после того, когда вы наберетесь сил у ангелов. Перед поставленной задачей. То есть вы сейчас в таком промежуточном времени, и далее вам необходимо понять, куда двигаться и что делать, да? Угу. Если вы что-то решите, вот вам ответ от ангелов, собирайте дополнительную информацию. Это говорит о том, что если перед тем, как вот вы будете делать какой-то прыжок, если вы решите завести какой-то бизнес или уйти в какую-то работу, я смотрю, здесь больше расклад идет поначалу на финансы, именно работа, финансы, а потом уже следом, я смотрю, она идет непосредственно в личной сфере оно уходит. Так, ну и
ангелы, простите, тут параллельно у меня скайп сработал. Так, собирайте дополнительную информацию. После того, как вы соберете дополнительную информацию касательно того, что вы надумали сделать или что-то предпринять, после того, как вы предпримете, придет то самое подходящее ваше время. Это советы вашего ангела. Так, ну а теперь сделаем ритуал. Избавимся от всего плохого, что вот выпало в вашем раскладе. Это вот вами напридуманные преграды. Это препятствия в подписании какой-то сделки, либо соглашения. Это вот мы попросим мудрости и попросим побольше хитрости. То есть поменьше болтаем налево и направо. Ложим сверху золотой оберег и делаем вот такой вот традицию. Избавляемся от негативного. Читаем вместе со мной. Стоит столб Вседержателю. Одной рукой за столб держусь, другой рукой крестом крещусь. И как молнии столб не переломить, так и меня врагам не испортить, не погубить. От всякого железа закрываюсь, от врага отмахиваюсь, от столба не отцепляюсь. Если вы христианка, во имя Отца и Сына и Святого Духа, аминь. Если вы мусульманка, ля илляху илля Мухаммед Расулилля. Золотой берег срабатывает. Верим в волшебство. Ложим сюда все негативное и завершаем наше гадание. Пока я собираю карты, благодарим наши карты, которые сегодня участвовали в данном ритуале. Напишите в комментариях, какое следующее гадание вы хотите сделать. И я сегодня, завтра постараюсь все сделать для вас. Выкладывать видео, которые вы хотите. Можем следующее на неделю сделать, либо любит, не любит, либо отношения между мной и им мы можем сделать. Мы можем сделать расклады, к примеру, да, ну, что он чувствует ко мне, есть ли у него другая, или его чувства и отношения ко мне, о чем он думает, к примеру, поковыряться можем в голове у вашего мужчинки, тогда мы будем выбирать 4 позиции, 4 короля, и вы будете вкладывать сигнификатор, образ своего мужчины именно вот в тот образ короля, который я буду выкладывать здесь же на столе. Пишите. Благодарность в виде лайк, подписывайтесь на мои обновления, смотрите, потому что я буду стараться теперь побольше выкладывать. Те девочки, которым я еще не выложила прогноз по вашим картам, прошу прощения, очень много заявок поступает, поэтому по мере выпуска я буду вам сообщать на почту. Вы мне пишите на почту, что вот ваш расклад, он готов, поэтому можете смотреть его, да. И касательно общих раскладов сразу скажу, что мы смотрим общий расклад. Это не говорит о том, что это 100% вы, да, к примеру, если выпало, что планета там Скорпион сыгрался, что вы ревнивы, а вы на самом деле не ревнивы, это не говорит, что вы есть ревнивы. Я рассказываю о том, что, например, Меркурий может быть негативным, да, он может быть вот как ревность выступать, либо же он может выступать, наоборот, как излишняя самоуверенность. То есть понятий очень много, поэтому все за чистую монету не берем. Напоминаю, общий расклад. Хотите более детально узнать о именно вашей карте, надо смотреть не на одну, а на несколько карт. Поэтому следим. Это вот те карты, которые помогали нам сегодня в нашем гадании. Всех благодарю. До свидания. Лайк.